Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Дорогие мои зрители, с вами, как всегда, ваша Ольга. Всех вас сердечно благодарю за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку, за ваши просмотры. Земной вам поклон! Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Настроение. Кто что поднимет вам настроение в самое ближайшее время. Загадайте на себя и давайте узнаем. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, ну давайте пойдем по порядку. Смотрите, тут очень такой слабенький, хиленький слоненок. Прям такой худенький-худенький. И носик, да, хобот. Не носик, а хобот прям повесил. Это ваша работа, это ваши финансы, это ваш бизнес, в конце концов. Но вы все разные, у каждого по-своему отыграется. Здесь у этого слоненка появляется какой-то погонщик, да, который знает, как помочь этому слоненку, как его откормить, в каком направлении, да, отправить этого слоненка, чтобы он отъелся. Это человек с подсказкой, человек с помощью, с поддержкой, человек, который откроет вам какую-то тайну, какой-то секрет, поделится очень конкретной, важной для вас информацией. То есть как разгадка тайны и секрета, почему у вас так плохо с бизнесом, почему у вас так плохо с деньгами, куда утекают ваши деньги. Ну, что угодно может отыграться. Но самое главное, это человек, который поднимает вам настроение тем, что не все так плохо, все решаемо, все поправимо, дает вам конструктивные советы, которые реально работают, причем работают очень быстро. Да, и, знаете, как настроение вам поднимет, да, вот что не бойся, я с тобой рядом, я тебе помогу, я тебе подскажу. И действительно, вот все его советы, либо ее советы, они вот прям 100% верняк. И вы это понимаете. Вы как маленький ребенок будете смотреть на этого человека, слушать и восхищаться. Здесь, смотрите, все пойдет на поправку. Вот по финансам, по работе, может быть, даже как вас научат, как правильно написать резюме, куда пойти, кому обратиться, что говорить на интервью. Либо если у вас бизнес, да, как вести свой бизнес, как его рекламировать, как там, может быть, налоги немножко скостить. Ну, в общем, очень классная информация, и вы в ней очень-очень нуждаетесь. Из-за отсутствие этой информации, либо из-за незнания, как вам правильно себя вести, вы реально были в печальке, в такой депрессии, в такой апатии, да, уже ничего не хотелось. Вы не верили в то, что ваш слоненок сможет не только набрать вес, но и свой хобот поднять вверх. А вот этот человечек, он такой живчик, позитивный, он вас переубедит. И он вам действительно, либо она вам действительно поможет. Так, в следующем моменте. Здесь кому-то плохо живот схватило. Человек с проблемой живот, желудок, поджелудочная и, может быть, даже аппендицит. Этот человек вам, ну давайте так, этот человек вам неприятен, и этот человек, возможно, вам чем-то угрожал, либо грозился в вашу сторону. Может быть, это ваш лютый начальник, либо начальница, которая говорит: ах ты, вот я тебе сейчас там работой завалю, я там тебе премию срежу, еще что-то тебе сделаю. Либо какая-то коварная, скандальная соседка, которая вам просто проходу не давала. Может быть, это какая-то даже родственница, не менее скандальная и не менее противная. Прям схватит желудок. Человек вот так прям наклоняется, да, и желудок. Человек будет просто без сил. Свои угрозы воплотить не сможет. Либо свое ежедневное регулярное поведение в вашу сторону, опять же, провести не сможет. То есть здесь вам поднимает настроение, что этого человека нету, да, не мешает, не кричит, не воняет, да, никак не распространяется на вас. То есть, скорее всего, по больничкам пойдет, либо в больницу ляжет, да, там, на обследование, либо на операцию. Ну, у каждого по-своему отыграется. То есть у человека явно что-то вот живот, желудок, поджелудочная, аппендицит. Такие моменты. Человека не будет достаточно долго. Здесь где-то от 2 до 3 недель. То
То есть человек вас не беспокоит. И вы узнаете эту информацию, вы думаете, ой, как приятно, ой, как хорошо. Никто трогать меня не будет, никто не будет капать на мозги, никто не будет ко мне там какие-то предъявы, да, делать. Ой, как хорошо, ой, как замечательно. Не жизнь, а праздник. Можно выдохнуть, не надо напрягаться, не надо защищаться. Не нужно ждать, что на меня кто-то прям накинется. Не то чтобы вы порадовались, что человек заболел, наоборот, вы порадовались тому, что человека какое-то время не будет в вашем личном пространстве. Вот это для вас хорошо. Так, в следующем моменте. Здесь два человека что-то вместе делают. Причем делают очень весело, очень активно и очень качественно. Смотрите, вам кто-то придет на подмогу. Может быть, это какие-то домашние дела, да, домашняя работа. Может быть, это на работе какой-то проект, какая-то задача. Да? Человек, который вам помогает. И вы вдвоем как будто бы что-то трусите, да, что-то делаете. Во-первых, вы очень классно проведете время. А во-вторых, вы очень быстро со всем управитесь, и вам прям очень понравится. Очень. Этот человек очень приятный. Приятный вам, вашему сердцу, вашим мыслям. И замечательное сотрудничество вас ждет. Так, здесь кто-то с рогами. Один рог потерял, другой остался. Но по рогам обычно проходят очень упрямые люди. Упрямые, такие твердолобые, которые любят упираться в свои какие-то абсурдные идеи, их невозможно не переубедить, аргументы они не слышат, не прислушиваются. Даже вот человек идет в пропасть, вы ему говорите, ну куда ты идешь, что упадешь? Человек говорит, да пофиг, я считаю, что это правильно. Да, вот такой человек. Может быть, кто-то из ваших родственников, может быть, близкий, любимый, родной, близкий сердцу человек. У каждого по-своему отыграется. Смотрите, один рог потерял. То есть идет какой-то опыт травмирующий, но не, ну, например, там, калечащий. Вам поднимет настроение, что этот человек из-за своей тупости, из-за своей глупости попадет в какую-то такую легкую неприятность. И вы окажетесь правы, потому что вы этого человека, скорее всего, предупреждали. И этот человек, потеряв один рог, станет более сговорчивым, более спокойным, более уравновешенным и больше станет прислушиваться к вам, к вашим мыслям, к вашим идеям. То есть, в принципе, такое, знаете, похоже на немножечко злорадство, да? Ну что скрывать? Что скрывать? Вы ведь предупреждали, вы честно предупреждали. Человек сам попал в эту историю. Ну, теперь как бы получаете то, что заработали. Один рог потерял, но один еще остался, имейте это в виду. Не доводите этого человека, да, здесь надо как-то мягенько подходить, иначе может еще боднуть этим своим одним рогом. Так, мост. Между двумя людьми образовался мост, причем у вас такой мост интересный, из тел. То есть вы как бы телами друг к другу тянетесь. Но это очень похоже на любовные взаимоотношения. Причем у женщины есть сомнения, а вот мужчина очень настойчив в том, чтобы вы сошлись, в том, чтобы вы были вместе. Возможно, мужчина в свое время как-то не доказал вам свою состоятельность, свою любовь, свои честные намерения в вашу сторону. В этот раз все будет по-другому. В этот раз начнется с какого-то праздника. То есть мужчина зайдет с козырей. То есть цветы, шампанское, конфеты, рестораны, лепестки роз, да, может быть, какие-то более шикарные подарочки. И вы не устоите. Он настолько будет милым, он настолько будет галантным, он настолько будет мимимишным, что вы опять ответите «да». То есть здесь люди у меня опять сходятся, либо договариваются, либо примиряются. Но мужчина явно вам поднимет настроение. Здесь именно романтическое такое настроение идет. Флюиды любви повсюду разлетаются. Так, дальше. Здесь вам поднимет дорогу погода. Погода, хорошая погода. Либо благоприятные сопутствующие условия. Но мне больше похоже на погоду. Знаете, хорошая погода, там солнце выйдет, либо красивый пейзаж. Вот вы будете любоваться чем-то. И с удовольствием куда-то пойдете. Ну, прогуляться, когда солнышко светит. Либо прогуляться, когда там снег под ногами хрустит. Когда все красивое, белое, но при этом нету там минус 20, например. То есть как-то приятно, вы на улице проведете время и вот любуетесь этой красотой, любуетесь этой природой, милостью природы. Очень хороший момент. Природа вам поднимает настроение. Либо вы, например, накануне читаете прогноз, видите, что там дожди проливные, либо там минус там, не знаю, 30, там, ураган, снегопад, там, ливни. А утром просыпаетесь, блин, солнышко светит, так хорошо, так прекрасно.
Да, вот с удовольствием куда-то пойдете, может быть, просто погулять, может быть, по делам с удовольствием пойдете. Ну вот прям настроение у вас очень классное будет. Так, смотрите, какой у вас крутецкий знак. Здесь куриная лапка, но она не трехпалая, а пятипалая. Это редкий гость в моих отсыпках, особенно в общих. Но я вас, мои хорошие, поздравляю. Вот кто зашел на мою цыпочку. Это просто бомбическая, грандиозная удача. Такая удача, которой в вашей жизни еще, отродясь не было, понимаете? Она у вас крадется со спины, то есть совсем не ждете, не надеетесь, и даже ни единой, знаете, мысли нет, а вдруг повезет. Везет. Везет так, как никогда не везло. Я редко даю такие рекомендации, но в данном конкретном случае я вам рекомендую, может быть, купить какой-то маленький лотерейный билетик, либо поучаствовать в каком-то розыгрыше, в конкурсе, сходить, может быть, на какое-то собеседование, либо подать аппликацию на что-то важное, нужное, желанное, да, вот рискнуть, попробуйте, по крайней мере. Плюс у кого-то отыграется ситуация удачного стечения, нет, это не просто удача, сверхудачного стечения обстоятельств. Сверхудачное стечение обстоятельств, где вы из сугубо проигрышной позиции просто взлетаете на пик триумфа. На пик триумфа. Прекрасный знак. Вообще я рекомендую вам вот именно вот этот кусочек как-нибудь там себе сфотографировать, либо отскринить и носить с собой в своем гаджете, либо пусть у вас в компьютере лежит. Потому что такая ножка очень редко к нам выходит. Здесь, смотрите, какого-то человека вот как будто бы палкой прижали к стене. Знаете, палка такая, вот рогатина называется, палкой, на ней такое ответвление. Да? Здесь человека прижали. Этот человек, он под знаком вора-мошенника идет, преступник. Да? Это человек-преступник. Вам поднимет настроение, что преступников поймали, и преступник будет отвечать по закону, по справедливости, по строгости закона будет отвечать. Возобновление веры в то, что любое преступление рано или поздно постигнет наказание, да, любого преступника постигнет наказание. Скорее всего, вы либо сами пострадали от этого нехорошего человека, либо это как дело, которое у всех на слуху. Но вот придут такие новости, либо, может быть, телевизионный сюжет, может, в газете прочитаете, кто-то вам скажет, расскажет. Здесь именно наказание идет, уже наказание. То есть человека поймали, и его будут наказывать, его будут там судить, передавать там, в суд, в заключении находится такой момент. Так. Здесь ваш какой-то близкий мужчина, который долго лил воду. Лил воду, это давал обещание. То есть я тебе клянусь, я больше не буду пить. Я тебе клянусь, я там пойду устроюсь на работу. Либо я клянусь, что я буду вот хорошо учиться. То есть близкий мужчина. Это может быть как и любимый мужчина, так муж. Либо это, например, ваш любимый сын. А может быть даже и брат, и отец, да, либо зять тоже может быть любимым мужчиной. Значит, человек очень долго лил воду. Очень долго не делал то, что он вам обещал. Вот, и наконец-таки, спустя там, я не знаю, годы, а у кого-то даже, к сожалению, десятилетия, человек находит свое место, как говорится, под солнцем. За этого человека вы будете радоваться больше, чем сами за себя. Поверьте, это как чудо. Это чудо, да, что человек там, нашел работу, либо человек действительно отказался от алкоголя, человек перестал, не знаю, там, вести аморальный образ жизни и взялся за голову. То есть на этого человека вы смотрите по-другому. И знаете, вы с этим человеком даже и общаться как-то по-другому будете. Если раньше вы смотрели и была тоска, печалька, переживания, то теперь вот с какой-то надеждой, с какой-то верой вы в этого человека будете смотреть. Вам приятнее будет общаться, какие-то вещи будете серьезные обсуждать. Да, вот как доверие даже между вами появится. По крайней мере, с вашей стороны. Вот. Человек перестал лить воду, человек конкретно занимается каким-то делом, либо выполняет свои обещания. Вот. Ну а вы вообще оптимист по жизни, я это вижу. Конечно, вам это поднимет настроение. Так, здесь образ очень худого человека перед руной. Перед руной, которая означает успех. Успех, либо резкий рывок.
Резкий рывок. Человек очень худенький, очень тоненький, то есть человек настрадался, человек намучился, либо человек долго болел. А теперь такой резкий рывок в лучшее, к лучшему. Я бы даже сказала так, вы на пороге этих улучшений, на пороге, и вы их понимаете, вы их уже ощущаете, но, возможно, еще не до конца получили. Может быть, знаете, как предвкушение, да, момент предвкушения. И у вас поднимается настроение, вы чувствуете, что там у вас сзади прорастают уже там крылышки, что становится полегче, попроще. И не все так плохо, не все так плохо в вашей жизни. Но вы все разные, у каждого по-своему отыграется. По руне Фейху каждый добьется того, чего он искренне от сердца вот желал, мечтал, хотел. Да? Кто-то добьется удачи, богатства, кто-то добьется счастья в любви, обеспеченной жизни, крепкого здоровья, да, исцеления от каких-то нехороших болезней. Кто-то добьется стремительного карьерного роста. Но это будет настолько быстро, это будет настолько головокружительно. Просто, знаете, как человек побьет все рекорды. Вы как будто бы получаете эту руну в руки и понимаете, что вот они, хорошие вести. Да, я еще это конкретно не получил, но это вот как залог того, что я это получу. Очень классный знак, и он прям в центре у вас вышел. Так, дальше двигаемся. Здесь маленький человек, это, я понимаю, вы, и рядом сидит огромный медведь, просто гигантский медведь, который этого человека не только согревает, не только этому человеку помогает, но еще и защищает. Смотрите, здесь благородный человек, который занимает высокую социальную ступеньку, намного выше, чем вы, вас берет под свою защиту. Ну, либо здесь какие-то гарантии, либо обещания, клятвы, да, что вот теперь ты мой человек, теперь я тебя защищаю, теперь тебе нечего бояться. То есть никто к тебе не подойдет, никто тебя не тронет, и никто не посмеет даже криво на тебя посмотреть. И также этот знак может говорить о том, что вы, например, в своем партнере настолько уверены, настолько чувствуете себя хорошо защищенным, рядом с ним, в его присутствии, в паре с ним, что можете расслабиться. Девочки, можно расслабиться. Может быть, вы в силу разных обстоятельств были вынуждены очень тяжело работать, там, содержать семью, содержать своих детей, родителей, там, не жить, а выживать. И тут появляется такой сильный, мощный мужик, который говорит: так, девочка моя, успокойся, отдохни, займись собой, я все беру на себя. И вы такая: ах, почувствовали себя принцессой, любимой принцессой. Ну, либо вы, например, там, на работе, да, кто-то на вас нападает, постоянно какая-то критика, постоянно какие-то, может быть, издевки над вами, может быть, вас доводят до увольнения, чтобы вы там психанули, уволились. И вот самый главный ваш начальник, узнав о вас, узнав о такой несправедливости, берет вас под свое крылышко и говорит: так, мой человек, никто не трогает, никто не смеет. Ну, в любом случае, очень прекрасно. Так, еще вам поднимет настроение какая-то покупка. Закупка. Ну, не все любят ходить по магазинам, и не все всегда довольны тем, что они могут приобрести. Либо позволить себе приобрести, либо тем выбором, который предоставлен в магазине. Здесь у вас, как говорится, звезды сложились. Смотрите, у одних отыграется, что вы покупаете с рук. Ну, например, кто-то свое продает, перепродает, может быть, даже привезенное откуда-то. Да, человек там за границей где-то был, купил себе вещь. Вещь, например, ну, не подошла, допустим. Либо человек остро нуждается в деньгах. Человек приносит, предлагает: хочешь, купи. Там цена будет просто, ну, минимальная, грубо говоря. То есть эта вещь стоит гораздо больше. Либо вы попадаете на какую-то там супер акцию, супер скидки, и думаете: ну ничего себе, вот это мне повезло. И вещь классная, и цена, ну просто, ну, смешная. Кто-то случайно в интернете что-то будет клацать, наклацает себе какую-нибудь там дисконтную продажу. В любом случае, вы будете очень довольны тем, что вы это купили. И особенно вас будет радовать, знаете, вот это соотношение цена-качество. Цена-качество. Очень хороший момент. Кстати, может быть, даже не себе купите, а кому-то купите. Так, венце. Венце у вас такой знак, знаете, охватить необъятное. У одних он отыграется на работе, когда вы, например, понимаете, что ага, у меня просто аврал, у меня столько дел, мне все это нужно выполнить, я не смогу, я не успею. Вы беретесь за свою работу
и очень удачненько раньше срока все это заканчиваете. Вы крайне довольны собой, вы сами себе понимаете настроение, вы сами себя хвалите, вы просто на 7-м небе от счастья, что вы успели все это сделать. У других отыграется, например, может быть, несколько задач, которые вы себе там запланировали в один день, может быть, там несколько дней, и вы это успеваете сделать до срока. Здесь удовольствие от самого себя, от самой себя, да, что вы все успели, что все поставленные задачи вы не только выполнили, но и перевыполнили, и вы для себя освобождаете время, да, время отдохнуть, там, с детьми побыть, может быть, куда-то сходить, там, заняться своими какими-то вопросами, делами. То есть вы получаете удовольствие от самого себя, от того, что вы молодец, от того, что вы все сделали, совсем справились, и у вас все получилось. Да? Довольны собой. Кстати, в этот момент вами кто-то еще будет доволен. Да? Прям будет вам там мед в уши лить и говорить: какая ты классная, какая ты молодец, да? Какой ты умничка. Хороший момент. Так, мои милые, на этом все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.